Привет, уважаемые друзья, мои подписчики, любители рыболовы. Сегодня хочу с вами поделиться, как я буду разбирать свою катушку. Одну из неудачных катушек, я бы ее назвал. В моем фильме я показывал, как я вытянул на нее там толстолобика, более 10 килограмм. И она новая катушка, она практически не была в работе. И она запищала. Она застучала. Вот, здесь есть такие нехорошие звуки. В принципе, как для новой катушки, недорогой. Но обидно, в принципе, отдать все-таки деньги. По тем временам она стоила где-то порядка долларов под 40. Это не так уж и дешево. Но она себя совершенно хорошо не показала. Вот смотрите, какой люфт появился. Всего-то вытянула рыбу, и я старался ей нагрузку не давать никакой. Давайте попробуем ее разобрать и посмотреть, что там в середине-то будет. Вот шпуля уже тяжело снимается. Сейчас попробую ее вытянуть. Вот китайцы, япономать, а. Да, шпулю я вытащил. Есть там уже что-то я нашел. Ну да, остатки металла какого-то. Вот что-то есть уже. Так, шпулю поставим в сторону. Давайте теперь посмотрим, что у нас дальше здесь будет. Ну что, будем удалять вот это все. Ох, как она пищит. И хорошо, ручку мы сняли. И смазка есть. Вы знаете, она не сухая. Вот смазки, в принципе, более чем достаточно. Теперь надо нам извлечь штифт для того, чтобы снять. Так, для этого я попробую своими утятками съемника. У меня и очень хорошо, она прекрасно снялся штифт. Здесь аккуратненько надо штифтом. Если кто разбирал, тот знает, что здесь в штифте есть шлицы. Сейчас мы поставим это на в смазке. Где моя тряпочка? Вот моя тряпочка есть здесь, чтобы руки вытирать. Вот теперь дальше мы будем все-таки пробовать. Давайте вот снимем тоже. Здесь возьму свои же утятка. Я не думаю, что здесь так же зажали сильно. Да, оно здесь не зажато. Вот развинтим вот этот гаечку. Да, смазки здесь немерено. Видимо, китайцы не пожалели какой-то смазки. И теперь попробуем снять это все. В принципе, все хорошо снялось, никаких существенных там осложнений нету. Сейчас давайте, значит, верхнюю часть пока мы снимать не будем. Эту смазку мы сейчас удалим все-таки. Для удобной работы. Здесь есть пружинка. Аккуратно с этой пружиной, чтобы она не вылетела. Это фиксатор, который держит вот эту собачку для реверсной работы катушки. Вот и теперь, ага, смотрите, вот здесь была резинка на регулировке фракциона. Вот резинка почему-то отпала. Она, видимо, то ли пересохла от времени, хотя, я говорю, катушка практически в работе не была. Вот сейчас мы попробуем. А под резинкой там есть такое стопорное кольцо. Вот. Сейчас надо это стопорное колечко оттуда вытянуть. Вот оно снимается вот так. Есть, я его снял, ложу здесь. Вот. Теперь попробуем снять вот эту штучку. Вот она, ручка снимается. Тоже ее ставим здесь. Удаляем смазку для того, чтобы лишний раз не замазать себя смазкой. И теперь дальше будем все-таки раскурочивать нашу катушку. Посмотрим, даст это нам какой-то результат или не даст. В принципе, я понимаю, что я ничего сделать не смогу. Но для личного успокоения души я обязан это сделать. Потому что сезон вот только начинается на хищника.
Ну, мы так рассчитываем снова же. Вот, а ходить с катушкой, которая пищит, стучит, ну, я бы сказал, даже чуть-чуть неприятно. Да, у тебя в руках что-то пищит. Я уже как-то говорил, у меня старая на другой удочке, ну, спиннингом, стоит старая катушка. Вот здесь сбоку тоже винтик есть, обязательно смотрите. Вот кому понадобится разобрать такую катуху. Так вот, старая дайвовская катушка, она действительно фирменная. А почему фирменная? Потому что в те годы, когда мне ее подарили, привезли ее с России, вот, видимо, тогда еще не было таких подделок. Вот эту бутафорию я снял. Вот здесь оказалось еще 2 винтика. Вот. И так катушка у меня отработала просто на славу. Она вытащила тоже ни одного толстолоба мне. Таскивала хорошую рыбу там и судака. Ну, самому мне почему-то не повезло. Пока мне никак трофейчик не попадается. Там 3-4 килограмма это уже как бы не прикольно. Вот, у меня дружок, тот напарник, с которым я вам показывал, фильм снимаю. Вот, он буквально несколько дней назад вытащил сама на 16 килограмм. К сожалению, я был на работе, и я не снял, как он получал удовольствие. А сейчас мы вот эту крышечку попробуем извлечь. Посмотрим. Вот она снялась. И будем смотреть, что внутри. Крышку я снял. Посмотрим, что нам скажет вот этот... Ух, не, все нормально. Это просто распорное колечко здесь стоит для чего-то. Ну, приблизительно я понимаю, для чего. Аккуратно, чтобы его не потерять. Вот. А подшипник, ну, вы знаете, в принципе, он еще очень хороший. Люфта совершенно нет, он работает. Ставим эту крышечку в сторону. Сейчас посмотрим, что здесь. Что же у нас здесь люфтило так. Сейчас удаляем старую смазку, для того, чтобы разобраться, нет ли у нас здесь повреждений. Очень часто, когда я разбираю людям катушки, вот последнюю катушку разбирал, рыбак сам себе ухайдохал свою катушку, очень даже по-простому. Он решил, что катушкой, тоже недорогой, разницы нету, можно тянуть рыбу. И он ее так тянул, что просто поломал в середине штифт. И пришлось катушку ему выбросить. Да, здесь подшипник цел. Зубья шестереночки, планетарочки на месте. Но почему у меня там такой люфт оказался, я пока еще в принципе не понял. Вот все целое, все хорошо. Даже в принципе, если я ничего не обнаружу, то есть я не смогу ничего удалить. Доброе. Здравствуйте. Машинки для стрижки. Даже если я не смогу устранить какую-то поломку, вот, я просто сделаю технический осмотр этой катушки для того, чтобы знать, что у меня катушка в рабочем состоянии. Да, в принципе, я понял. Люфт я уже не удалю. Это есть проблема этой катушки. Это проблема дешевой сборки. Вот он, этот люфт. Вот видите, люфтит. Вот это штифт центральный. К сожалению, я катушку просто разобрал. Поставлю новую смазку. И я понимаю, что я ей ничего не сделаю. Потому что здесь производитель сделал очень большую погрешность при сборке или при вытачивании своих запчастей, которые он решил сюда поставить нам.
Да, то есть, ну, выработка есть, как ни странно, я же говорю, она проработала так буквально, я не знаю, там, может, каких-то 20 рыбалок, может, там, чуть побольше, чуть поменьше. И с таким люфтом, блин, это просто жесть. Да, то есть, в принципе, моя катушка цела. То есть каждый может из вас так, просто как вот бы я не мудохался, но в принципе здесь вот еще попробуем выкрутить вот эту штуку. Здесь стоит пружина. Так, и дальше попробуем еще. Ага. Вот она наша какая-то беда. Наша беда. Вот теперь я извлекаю вот эту штуку, где я обнаружил люфт. Но я ведь понимаю, что фактически я ничего не сделаю этому люфту. Но посмотреть надо. Ох, здесь они наделали делов, ё-моё. Это просто какой-то ужас. Они здесь так уже подбирали распорные. Смотрите, сколько колец наставили. Это просто капец. Это просто ужас. Так, теперь бы не спутать вот эти кольца, неохота. Давайте дальше посмотрим. Где я обнаружил люфт? Люфт я обнаружил вот здесь именно. А люфтит оно здесь. Значит, что получается? Нам надо или не надо? Не, ну нам надо. Нам все равно надо. Раз уже разбирать, так разбирать по-взрослому. Вот нам надо вот теперь изъять вот эту верхушечку. Вот. Сейчас моя катушечка аккуратненько рассыпется вся в дребезги, я так понимаю. Здесь пружинка сейчас моя должна выйти отсюда. Чего ж ты не выходишь? Ух ты. Давайте вот эту пружиночку сейчас мы снимем. Для того мы ее снимем, чтобы мы ее сейчас не искали, куда она залетит. Вот. Вот теперь мы все извлекаем отсюда. О, как все запущено. Вот. Есть вот эта штуковинка. Подшипник почти без люфта. Извлекаем вот эту штуковинку. Сейчас надо руки вытереть, инструмент вытереть. И берем в руки вот эту штучку, в которой я обнаружил люфт. Сейчас мы все-таки посмотрим, что же здесь люфтит, что у них не так. Вот. Вот. Хорошо. Только хорошего мало. Вот здесь люфт. Вот он люфт. Вот он люфт. Вот что ты здесь сделаешь. А ничего здесь не сделаешь. Это сборка. Вот она. Дешевая сборка. Ё-моё. Вот видите? Вот это наша катушка.
Все. На этом моя работа кончилась. Да. Ну ладно, зато я буду знать проблему своей катушки. Итак, смотрим, что здесь осталось в корпусе. Литье просто ужасное. Просто ужасное. Да. Но ничего не сделаешь. Так, будем собирать все в обратном положении. Главное, не забудьте, что, куда и откуда вы изымали. Здесь есть направляющие. Вот ставим направляющие. И все ставим в обратном положении. То есть, как мы начинали, так и продолжим в обратке. Ну что же, расстраиваться не стоит. Хотя обидно. Блин. Хотя очень даже обидно. Пружина. Пружина убийственная. Смотрите на эту пружину. Это пружиняка. Разве она будет хорошо фракциончик регулировать? Не будет. Она будет жестко его регулировать. Это плохо. Заворачиваем. Вот, заворачиваем. Казалось бы, что-то можно было сделать. Но получается, что ничего нельзя сделать. Ставим эту штуковину и закрутим. Закручиваем тоже аккуратненько. Как бы не сделать себе проблему, не урвать резьбу в пластмассе. Потому что закручивается оно в пластмассу. Вот, смазки здесь валом. Ну что же, начнем собирать. Начнем. Вот здесь для личного удовольствия я все-таки сейчас буду ставить снова смазку. Ай, елки-палки. Вот смазочка есть вот такая. Мы поставим сюда, чтобы этого достаточно. Чик-чирик. Ну, скажу, расстроился. Если честно, да, расстроился. Не вовремя моя катушечка заскрипела. Я думаю, в этом, в принципе, даже не виноват этот толстолоб, который мне попался. А виноватое качество все-таки сборки. Да, я поспешил. Вот здесь я тоже поспешил. Надо сначала отвернуть. Для того, чтобы это все вставить туда. Да, я расстроен, конечно. Но это не смертельно. Это не смертельно. Вставляем, смотрим, чтобы здесь в шлицы попадало все. Так, здесь вставили. А то вот поспешил маленечко. Теперь это все в обратке. Сейчас закручивать будем. Вот, подтягиваем. Умеренно подтягиваем, чтобы не сделать, я же говорил, там резьба в пластмассе. Сразу после этого не забудем поставить вот это стопорное колечко. Вот оно здесь стоит. Вот. Стопорное кольцо, чтобы оно село на место. Село хорошо. Так. Вот. Вот. Сейчас поставим сюда смазочки чуть-чуть. Тоже много смазки не надо, ребят. Ну,
Конечно, это тоже зависит, кто где рыбачит. Ну, на море я точно не рыбачу. Рыбачу только в пресных водах. Вот. Так что особо не надо много сюда смазки наваливать. Просто чтобы была такая жировая пленочка. Вот. А что наш подшипник здесь? Угу. Ну что, целенький. Пока. Целенький. Смазка есть. Сейчас будет. Есть. Смазочка есть. Вот так. И все ставим обратно. Здесь тоже направляющие, смотрите, есть. Чтобы попасть в направляющие. И есть, вот направил. Классно. Подшипник мне нравится, конечно. Это просто жесть какая-то. О. О. Обойма классная такая, пластмассовая. И колечек. Смотрите, сколько здесь колец. Кстати, они убийственные. Просто они с такими, как вам сказать, заусеницами, что я вам даже передать не могу. Можно иногда даже руки порезать. Так что, уважаемые рыбаки, не мной сказано, но если у кого-то и получается, экономьте деньги на чем-то другом, покупайте нормальные катушки, чтобы не было вот такой головной боли. Когда ты пожалел себе денег на хорошую катушку, а теперь тебе нечем заняться, и ты ее курочишь, пробуешь сделать что-то из чего-то. Это еще не все. Я еще не уверен, что она вообще будет нормально работать. Потому что, как показывает иногда практика, разобрать-то разобрал. А вот собрать будет намного сложнее. С ихними распорками, вот этими, с ихними многочисленными шайбами. Попробую еще угадать. Затягиваем аккуратненько, потому что резьба просто срывается мгновенно в таких штуковинах. Вот, часть мы уже собрали. Сейчас проверим, как здесь все нормально. Сейчас еще поставим туда чуть-чуть смазочки, вот там, середин, там, где у нас люфт. Достаточно. Вот. Ну что, будем собирать дальше. Здесь у нас смазка есть. Мы вот поставим сюда смазочки на планетарочку с хвостовичком. И ставим все на место. На место. Ух ты, на место. На место сказал, но не поставил. Да-да-да, не там-то было. При таких люфтах попробую еще ставить. Попробуем. А подшипник снимается? Снимается. Вот он, подшипничек. Сейчас мы вставим подшипник. Он прям тут туда входит со свистом, я так понял. Да. Он просто туда пум, и упал. Шлицы убийственные.
Это шлицы, в которые входит ручка. Да, я думаю, этой катушки ненадолго хватит. Вот. Заскочила. Заскочила. Чуть-чуть сюда. Вот так. Паяльник выключу. Он мне не нужен уже. Вот. Ну что же, следующий вариант. Нам остается поставить снова шайбу распорную, которая распирает эти все катушки. Здесь чуть-чуть в крышечку подшипник снова поставим смазки, буквально чуть-чуточку. Это тот подшипник, в принципе, в который почаще всего попадет влага. Потому что он там стоит сбоку. Есть. Вот, пробуем это все как-то закрыть. Что-то... О, есть. Был щелчок четкий, как в затворе. Вот, и теперь все свинчиваем на место. Помним, да, аккуратненько. Сначала наживляем, затягивать, потом будем. Вот. Не перепутайте местами эти саморезы и шурупы, что это у них. Вот. И теперь аккуратненько поджимаем по диагонали. Не переусердствуйте. Вот, есть. Где наша бутафория? Вот наша бутафория. Тоже, я бы сказал, качество бутафории убийственное. Что-то оно здесь как-то, да не так-то. Какая-то штуковина здесь придумана. Что-то оно у меня здесь вот так. О. Ага, есть все. Здесь есть маленький такой шурупчик. Все, больше я такой катушки покупать это точно не буду. И самое интересное, я вам скажу еще, это я только что вспомнил. Эту катушку мы покупали с братом давно. Почему мы ее купили? Тогда мы еще в этих катушках в действительности не очень разбирались. Да и сейчас особо, мне так кажется, тяжело разобраться. Закручиваем вот эту штуковину тоже. Не закручиваем, ставим ее, она держится у нас. О, тоже ставим вот это стопорное колечко. Значит, ребята, эту катушку, точно я вспомнил, мы ее покупали по совету продавца. То есть мы пришли в магазин, тогда только это все было начало всего этой эпохи новых снастей, новых катушек, нитей, которые мы первый раз видели. Вот. И мы, значит, обратили внимание на вот эти классные, красивые катушки. Вот. И так как мы дупля не отбивали в них, мы спросили у продавца-консультанта: посоветуйте нам, пожалуйста, катушку. Вот, приблизительно такие-то деньги. Это не дешево, это не дорого, но такая золотая середина, бюджетная. И вот этот парень нам посоветовал. Вот вам результат совета консультантов и всех остальных ребят. Я понимаю, продавать надо. Не забудьте эту пружинку поставить. Вот это уже сложный вариант. Она тонкая, идеально.
Так что не все консультанты сами знают, что продают. Я понимаю, что он в середину там не влазил туда в нее. Но тем не менее надо теперь прислушиваться к тому, что вам говорят консультанты в крупных магазинах, где ихняя задача там. Вот. И сейчас еще одна штука, ребят. Пока я уже добрался сюда, обязательно надо посмотреть на вот этот ролик укладчика. Вот. Я сейчас не удивлюсь, если здесь стоит простая втулка. Понимаете, вот простая просто тут. Подшипником, видимо, здесь и не будет пахнуть. Там они клали свои подшипники, а здесь они наверняка их... Да, но смазки здесь нету, надо чуть-чуть поставить, хотя здесь очень аккуратно надо смазкой, потому что здесь пыль, всякая вот эта штуковина, и когда смазка, пыль, это получается абразив. Вот. О, и да, вот здесь смазка точно. Подшипник ты где? Балалайка здесь, а не подшипник. С подшипником даже никогда и не пахло, видимо. Не видимо, а точно. Здесь стоят втулки. И все, вот о чем говорит. То есть туда, куда не надо, они сунут свои подшипники. Туда, куда, казалось бы, надо, это укладчик. Вот, они здесь не поставили. Мы удаляем грязь, какая-то оказалась там. Грязь по-любому там будет. Как бы вы ни крутили, это рыбалка. Вот, удалили все оттуда. Теперь посмотрим на вот это чудище. С чего они сделали его. Ну, что-то. Даже не знаю, что это. Вроде металл. Должен быть как минимум какой-то. Там... А, нифига это. Не, это не металл, это эбонит какой-то. Что-то такое вроде эбонита. Вот. И вот мой укладчик. Вот, и значит, вот этот укладчик, сейчас мы сюда смазки поставим. Я думаю, он еще поработает. Ну, прикольно все, я вам скажу. В принципе, прикольно. Какой прикол, к черту. Это обидно просто. Вот так. Есть. Есть. Лишнюю смазку сейчас удалим. И будем собирать. Да. Да. Надеюсь, мой ролик еще походит. Есть. О, боже мой. Да, здесь, в принципе, все хорошо. По большому счету, еще не очень разбито. Но я же говорю, и некогда было разбиваться, потому как новая катушка. И все будем собирать обратно. Вот есть. Здесь главное попасть тоже, там стоит пружина. Так. И вот так. Смотрим. Мы не попали в пружину. То, что надо по-новому все разбирать. Разбираем все по-новому. Это спешка. Это, товарищи, спешка. Это, товарищи, спешка. Где же ты, где же ты?
Ага. Здесь надо нам удохаться теперь. Здесь тоже классный. Кто-то придумал. Классную штуку кто-то придумал. Даже не додумаешься до такого. Вот как теперь его собрать в обратно? Ох и пружина. Собирайся, собирайся, надо подумать. Странно. Почему оно не возвращается? Вроде ж не лопнуло еще. Вроде. Кто же тебя выдумал такое чудище, а? Хи-хи. Вот тебе и хи-хи. Это попадос. Попробуй разобраться, что здесь было. Это попадос. Зачем их две здесь? Никак не пойму. Вот она пружина, это направляющая. Что же она делала с той стороны, не понимаю. Надо ж было мне сюда залезть. В такую бяку. Почему она не срабатывает? Ее выворачивает отсюда. Это какой-то прикол. Итак, уважаемые мои друзья, подписчики, я вам не показал один, наверное, момент, когда я собирал этот укладыватель вот сюда, чтобы работала вот эта пружина. Ребят, это было очень сложно. Я не хотел просто тратить ваше время. Свое пришлось и тратить, потому что останусь пока без катушки. Но ваше, ну лучше сюда, если лезть. Будьте очень осторожны. Там сделано так уже, что я, наверное, минут 15 сидел, попадал в это отверстие, две пружины до кучи. Я просто, короче, это долго рассказывать. Будьте осторожны, когда лезете вот сюда, в эту часть катушки, такой модной, как вот эта моя PHNX какой-то. Вот запомните эту контору, запомните ее, чтобы вы не попали в такой просак, как же я. Еще один интересный вариант. Написано 10+1. Классно написано, просто обалдеть. Где 10 подшипников, я даже не знаю, я их нигде не видел. Ладненько, теперь давайте собирать вот эту катушку мою до конца.
Вот. Она будет работать, я не спорю. Да, я ее смазал. Будет она еще ловить, просто в лучшем случае я приобрету себе другую катуху. Эту катуху я поставлю где-то на какого-то там карасика. Она еще отходит. Я думаю, достаточно будет. Так, здесь аккуратненько тоже зажимайте, чтобы не перетянуть. Не забываем поставить вот этот штифт. Он с шлицами там тоже придумали, ё-моё. Вот. Попробую попасть в этот шлиц еще, прокрутив его там, ну, очень. Ладненько, сейчас мы сделаем. Ручка. Это ручка моя скрипела. Вот она скрипит. И здесь надо расклепывать. Я этого делать не буду. Это не стоит, эта катушка, чтобы это... Я просто здесь дам смазочки сейчас сюда. Вот. Эта смазка неплохая. Она должна влагу отталкивать. Ну, вот такое чудище. Называется, купил по неопытности. Теперь бы, конечно, в жизни такого не купил бы. Чудовище. Зато красивое, блестящее, там всякие прибамбасы и все остальное. Да. Так что вот, в принципе, и вся петрушка, ребята. Все собрали. Сейчас шпулю я надену и все. В принципе, я что-то показал. Я не знаю, может кому-то понадобится, как разбирать это чудище. Так что будьте очень осторожны. Все, всем спасибо, ребят, за внимание. Удачи. Пишите. Буду отвечать. Ставьте свои лайки, подписывайтесь. Пока.